Зима может не быть холодной и скучной, если правильно подобрать одежду. Современная мода не стоит на месте, постоянно меняется и не скупится на эксперименты. Это не традиционная плащевая ткань, это ткань скорее костюмная или пальтовая с рисунком куриная лапка. Вот. Это сейчас просто на пике популярности и мягкое плечо. Многослойность, объем и функциональность – главные характеристики верхней одежды этой зимы. Обратите внимание, конечно, на ситуацию с оверсайзом. То есть вы не выбираете себе модель прямо размер в размер. Она должна быть на размер, на два, чуть-чуть больше, для того, чтобы вы туда входили с объемными свитерами, вам было комфортно, тепло, уютно. Шубы из натурального меха давно в прошлом. Бережем природу, не в ущерб своему стилю. Шубы из искусственного меха экологичные, очень теплые, любых оттенков и невероятно практичные. Стираются даже в машинке. А если у одежды креативный подклад, смело выворачивайте и носите наизнанку. Так как не только верх натуральный, выворачиваем в другую сторону подкладкой, которая очень красиво, хорошо сделана. И можно носить с другой стороны. Это для самых смелых. Для сдержанных натур специалисты помогут подобрать базовую классику в современной обработке. Это у нас базовые вещи, да, которые наверняка подойдут многим. Не то, что многим, она никогда из моды не выходит. Действительно, стеганый вариант всегда актуальна, который в гардеробе никому не мешает. Угу, такая простой крой достаточно, классика, можно Хотя сказать. Хотя сейчас да? по моде, конечно, спорт и классику вместе соединяет. Смешение стилей, сочетание тканей и сезонности допускается во всем. Даже в головных уборах. Шерстяные косынки – это не только тепло, но и женственно. А как вам зимние панамы? В моде кепи, панамы. И что характерно, что панамы перешли в теплые сезоны, и это очень оригинально. Головные уборы дополнят любой образ. Специалисты советуют, не стесняйтесь экспериментировать, одевайтесь красиво, а главное – тепло. Ведь забота о здоровье сейчас в тренде. Полина Бахова, Артем Ломоносов, телекомпания «Одинцова».